Мужчин надо беречь, призывают психоаналитики, выдвигая целый ряд аргументов. Во-первых, женская половина мегаполиса превосходит по численности сильную почти на 10%. В результате соотношение 56 против 44. Из полутора миллионного населения Алматы 800 тысяч представительницы слабого пола или 650 тысяч мужчин. Не лучше обстоят дела и в более тонких материях, таких как духовная поддержка и психологическое здоровье. К примеру, на 40 женских кризисных центров приходится один единственный для джентльменов, душеведов, специализирующихся на проблемах сильной половины, как выяснилось, также можно по пальцам пересчитать. Мужчины обращаются реже, но если мужчина приходит, вопросы действительно достаточно острые, и отвечать на них надо незамедлительно. И нужно быть профессионально готовым ответить полностью на все вопросы, которые он вам озвучивает. К сожалению, у нас на сегодняшний день можно на пальцах пересчитать таких специалистов по всему Казахстану. Я уж не говорю о том, что у нас практическая медицинская психология, она практически нулевая в Казахстане. Между тем, психоаналитики уверяют, что многих проблем можно было бы избежать, если бы в женском обществе установилось более снисходительное отношение к мужчинам. Только в прошлом году в Казахстане покончили жизнь самоубийством почти 3000 мужчин. Суицидально настроенных женщин в пять раз меньше. Психологи считают, что дамы стали слишком требовательны кавалерам. Вся основная проблема, которую сейчас озвучивают мужчины, буквально лежит в следующем. Я хотел бы, чтобы она встретила меня вечером спокойно тихо, когда я прихожу с работы, дала возможность мне принять душ, поужинать, и через два часа она может спрашивать о чем угодно. Тем временем Блиц-опрос выявил портрет идеального мужчины глазами алматинок. Жительницы мегаполиса в вопросе присвоения звания эталона мужской силы и красоты расставили приоритеты в духе здорового плюрализма. Наверное, только Назарбаева можно назвать. Это уже эталон для нас. Ахмеджан Исимов, да, вот он очень грамотно, этот, у него речь вот, Грамотно поставлено. И вообще вот он очень, как мужчина, мне он тоже нравится. Красивый город, надо отдать должное. Как хозяин он очень хорошо себя зарекомендовал. Имя сказать? Да, да, да. Я Рамбек Писпаев. Малси Илюсизов. Да, потому что, ну, вот мне действительно нравится. Я смотрела передачи по экологии, что его действительно волнует. Это я как мама, у меня тут тоже есть дети, и я переживаю за их здоровье. Да, меня это очень интересует. Плюс. Он очень обаятельный мужчина. Мужчины за дополнительный праздник должны быть обязаны экс-президенту СССР Михаилу Сергеевичу Горбачеву. Именно он и положил конец мужской дискриминации. Его инициативу поддержал сначала магистр Вены, а затем и Организация Объединенных Наций. Произошло это уже в далеком 2000-м. Однако пока не все казахстанские мужчины знают о том, что имеют полное право рассчитывать на всплеск повышенного внимания не только в день 7 мая, День защитника Отечества, а уже дважды в год. Жезера Сайдахмедова, Женебек Пимагамбетов, Телеканал МАТЫ.